Приветствуем вас с солнечного Таиланда. В этом видео мы вам покажем овечью ферму, которая расположена в Паттайе. Всего в нескольких километрах от шумного города скрывается настоящий уголок сельского спокойствия. Овечья ферма в Паттайе – это уникальная возможность почувствовать себя ближе к природе и провести время с семьей, детьми или друзьями в необычной атмосфере. Итак, что вас ждет? На территории фермы вы можете познакомиться с милыми, дружелюбными обитателями, овечками, козами, кроликами и другими животными. У вас даже будет возможность покормить их из рук. Это просто незабываемая эмоция, особенно для детей. Добраться до этого прекрасного места вы можете, конечно же, на собственном транспорте, либо на такси, или, конечно же, благодаря экскурсиям. Если вы приедете самостоятельно, то стоимость входного билета 60 бат для взрослых. Для детей до 140 сантиметров вход бесплатный. Дополнительно, конечно же, оплачиваются только еда, напитки и корм для животных, ну и иные другие развлечения. Овечья ферма Паттайе занимает территорию более 13 гектаров, открыта в 2013 году. По сути, ферма представляет себя ухоженный парк под открытым небом, выполненным в уютном европейском стиле. Здесь повсюду играет музыка, много инсталляций, фигурок и скульптур для фотографирования. Инстаграмным людям это место точно понравится.
Инстаграмные локации просто на каждом шагу. Каждый уголок фермы – это идеальное место для фотографий. Яркие цвета, живая природа и дружелюбные животные сделают ваши снимки просто незабываемыми. Ну и, конечно же, развлечения для детей. На ферме есть игровая площадка и мини-аттракционы, которые не дадут скучать вашим малышам. А для взрослых это место станет прекрасной зоной для отдыха и релаксации. Почему стоит посетить это место? Овечья ферма в Паттайе – это больше, чем просто прогулка. Это возможность отвлечься от городской суеты, насладиться природой и создать прекрасные воспоминания со своими близкими. Локация данного места, конечно же, будет прикреплена в описании к этому видео, поэтому не забудьте заглянуть. Ну вот и наша прогулка подходит к концу. Надеемся, что вам понравилось это видео. Ставьте лайки, пишите ваши комментарии и до скорой встречи в солнечном Таиланде.